Сейчас мы работаем над полной четырехсерийной версией, где будут как раз раскрыты все эти вопросы, которые вы сейчас задали. А финал фильма э, я специально сделал открытым таким для того, чтобы Дать зрителю затравку на то, чтобы, что, э, что же будет дальше. И вообще я люблю фильмы с открытым финалом, чтобы зритель после э, просмотра всегда сам себе додумал, что же там дальше будет. Кто этот герой? Ну это обычный парень с улицы, который вот был, попал в, в какие-то определенные обстоятельства и, и сложности своей жизни. Мы думали, как бы, объяснить, но потом поняли, что есть у человека, у Скульского, какой-то компромат, и, в принципе, зрителю, мне кажется, абсолютно все равно. То есть он держит эту женщину в определенных обстоятельствах, заставляет работать на себя. Мне кажется, в данной версии раскрывать историю с документами было лишнее. Мы как раз, наоборот, работали над тем, чтобы история была спрессована и имела динамику, и не расходилась на кучу разных линий. Вопрос, который вы задаете, располагает меня э, думать, что тем самым вопросом вы самоутверждаетесь. Э, есть такие э, журналисты и телевизионные критики, которые норовят уголоть неугодного им режиссера. Почему ты, Леша, не показал, где же все-таки зарыть эти документы, которые Скульский прятал все время от Марты? Дорогие друзья, просто читайте между строк, я думаю, что объяснять и доказывать каждому зрителю, что же все-таки происходит в фильме, почему эти документы, где же они скрыты, что же будет дальше, мы обязательно все покажем и расскажем в дальнейших сериях. Вот. Более того, если мы хотим, чтобы Алексей и все люди, которые создатели этого потрясающего блокбастера, нашумевшего уже в трех городах нашей замечательной страны, у <Св ninguém их> сидели, <сослужит> улыбались и uh, отвечали на вопросы Перестаньте, пожалуйста, говорить с нами в таком uh, очень укалывающем uh, тоне Мы же здесь собрались для того, чтобы этот фильм обсудить И каким образом не отвечать на вопросы, которые uh, звучат, как издевка Алексей мне показал. Правильно? Спасибо, ребята <Piton> кто-то говорит о ком-то, у кого-то на чего-то есть, вы с удовольствием киваете головами и верите, что действительно у кого-то на кого-то документы есть. И через этим человек поступает тем или иным образом. Если человек поступает тем или иным образом, значит есть для этого повод. Вам нужно папку показать в телевизоре или что? И написать, что там было написано? И тогда вы спокойно сядете и не будете так волнительно стоять? От этого нифига не зависит. Большая половина фамилий персонажей это взяты из реальных людей, которых я когда-то видел в своей жизни, встречался с ними. И у меня был один был знакомый такой придурочный наркоман по кличке Анисим, поэтому, в общем-то, образ с него и взят. Ображать влюбленного. Вот здесь у вас достаточно действительно такая почти нешуточная депрессия. О чем вы думали на самом деле, когда изображали влюбленность? Что, что я больше не могу целоваться. 20, 20, и что я еще не получил предоплату. Нет, если серьезно, да, чувство было сыграть сложнее всего. И я занимался до этого с прекрасным преподавателем Димой Тубльцевым. Он играет в этом фильме доктора, вот и он меня научил, что нужно. я же никогда не учился на актера, мне было очень сложно адаптироваться. я всю жизнь занимался музыкой, и сегодня я покажу, как я это делаю, обязательно, если вы останетесь. вот, а, э, чувства я вспоминал какие-то свои влюбленности, которые были у меня в, там, в школе, в институте. вот, наверное, так было проще найти в себе что-то и это чувство сыграть, попробовать сыграть. а когда последняя была влюбленность? Ну, я влюбился в одну Что была попытка такая сделать героя нашего времени героя не покрашенного одной краской, потому что в человеке есть и черное и белое и желтая и красное и, и, и всяких цветов, вот. Поэтому э, все равно, ну, если человек выходит драться в финале. И это главный герой фильма, значит, в любом случае он должен победить. Но только победа у него получилась такая неоднозначная, потому что он встал перед выбором, то ли он садится в тюрьму, то ли побеждать. Но в итоге мы понимаем, что он не победил, и сел в тюрьму одновременно, так что за свои ошибки, скажем так, за свои подвиги надо всегда отвечать. То, что там вы говорите, он шаблонный, ну да, наверное, шаблонный, но... Как и было в Харькове. Я первый раз посмотрел фильм практически только с командой. Вот, мы были немножко выпившие и, и э, смотрели замечательный фильм. Э, но ну, это был, конечно, не правило боя, а другое. А потом пошли в кинотеатр, и там было не так много людей, как в Днепропетровске в Одессе, но и мне было жутко неудобно, и я стеснялся. Я каждый раз закрывал глаза, когда была моя роль, ну так, зажмуривался и просматривал. Ну, хорошо получилось. Ну, я никогда не стесняюсь на сцене практически. Я с гитарой 10 лет уже в руках, и, на, и мне, мне, для меня это комфортное на, состояние. А вот просто когда я в кадре на себя смотрю, и я же не профессиональный актер, мне было очень сложно. вот, Поэтому я вот этого стеснялся. Вот плюс ко всему вот этот шлем, видели, который стянул мое лицо. Вот, он меня смущал. Что дальше? Что я думаю, что, что, что было за... Не знаю, только что был на жеребьевке, посвященной Евровидению, вот, и я, я дальше планирую выступить на полуфинале Евровидения, вот, стать самым красивым по версии Вива, выиграть, вот, Станиславу Нет, ну, если честно, я считаю, что выиграет Монатик, как и все в этом году, я ему этой победы не желаю, вот, главное, чтобы не Козловский, вот, и, в основном я планирую заниматься музыкой, если будут какие-то интересные предложения, я продолжаю заниматься актерским мастерством, мне это очень нравится, это полезно как для музыканта, так и для личности в целом, вот, поэтому мне бы хотелось продолжать актерскую карьеру, более того, я считаю, что этот фильм, это небольшая, пусть, да, шаблонная, как вы говорите, и может быть даже снята на русском языке, адаптированная на украинский, но это маленькая ступенька к тому, чтобы в нашей стране появились фильмы, которые мы можем смотреть, созданные нашими людьми в нашей стране, с украинскими саундтреками, без привлечения, э, без, ну, в общем, вы понимаете, ни государственных денег, ни людей со стороны, в общем, мы, мы сделали все правильно. Значит. Пока до того, что должны быть какие-то правила. А, вот у главного героя есть эти правила. Не дошел к нам главный герой? Нет. Вот, нет. Вот, вот. В фильме да, у него правило, что, ну, как бы, друзья и справедливость, да, то есть он, в принципе, делает выбор в сторону друзей и жертвует с собой в этом, э, в этой ситуации, то есть, это его правило. У нас у всех есть какие-то свои правила, но э, лозунг поменялся у нас, теперь у нас лозунг «твой друг, твое оружие», потому что мы все теперь друзья, э, брат за брата, как, за... как за основу взято. да, это второй наш лозунг, вот, в общем, этот тур нас сблизил, как никогда. Да, Дима? поэтому... Как сказал Алексей Шаперов, то есть мы делаем героя нашего времени. Герой нашего времени должен руководствоваться какими-то правилами и принципами. Вот об этом. Вот, трудно ли играть глазами? Я заметила, что у вас практически нет слов в фильме, и все свои эмоции вы выражаете глазами. Трудно ну, смотрите, во-первых, я восточный человек. Вот, поэтому глазами... как когда... бы... Ну, нас учат играть с самого детства. Ну, на самом деле, спасибо. Задача была непростая, потому что э, э, наш режиссер вообще не любит э, простых задач. Вообще, я очень люблю говорить много. Есть такая слабость, да. Леша знает ее, и поэтому решил меня ограничить в этом. Мне было интересно, на самом деле, как э, с минимум, пользуюсь минимум выразительных средств сделать так, чтобы персонаж был интересен. Если это получилось, то я рад. Я просто фильма еще не видел. Спасибо большое. Но это в первую очередь заслуга режиссера, поэтому, Леша, спасибо. Слава Бакланова, ну, трудно ли играть абсолютное зло? Вы даже не отрицаете. Не абсолютно. Вы даже не отрицаете. Знаю я обаятельная зло. Очень симпатичное зло. Всю жизнь только обаятельная. На самом деле, вы понимаете, чего хочется сказать на самом деле. Может это не так явно и не так мы демонстративно это говорим или проявляем, но у нас очень талантливые люди. Очень талантливые. И те люди, с которыми я работал рядом и с теми, которые работают в других проектах. И что больше всего тешит, что талантливые молодые люди, которые так яростно дышат олдскул в спину. Понимаете? И, и ты видишь и понимаешь, что э, и кино, если оно будет наконец-то в нашем государстве, чего очень хочется, чтобы это не было едиными такими рассказами, и кино в надежных, талантливых руках, если оно будет. Потому что так хочется, чтобы все это не расплескалось и не выплескалось и, и так далее, и так далее. Смотрите, замечательная музыка, замечательные молодые артисты. И это так здорово, вы себе не представляете. Я работал и радовался, что столько молодых и талантливых людей. Спасибо. Щодо музики в фільмі, я не знаю, хто там, ще не дивилися просто хто автори, але от таке ваше особисте враження, чи немає такого, м, ну, такого бажання, щоб всі ці хіти звучали все-таки цей реп українською? Ви знаєте, я чоловік, який в сторонній теорії, що у музики немає языка. Музика на той музика, що ізначально это игра і. И... изобразительное искусство нотами, поэтому для меня принципиально важно, чтобы музыка была создана украинскими авторами, а вся музыка в фильме создана украинскими авторами. Там нет стоковых песен, которые куплены на стоковых магазинах, стоковых мелодий. Все это создали украинские ребята. Я разумею, украинскую мову его на не звучит, не моя такого у вас Там есть несколько песен украинскую песня. Есть песни, которые звучат на русском языке, есть песни, которые звучат на английском языке. Але Поэтому... реп російський тому я й задала це питання, а, як наділив я би не політизував. А що? це не політика, так. це просто я, відчуття. Я, я, я з новисн. Mm -hmm. У нас є там пісні на українському мові і на русском. Более того твой дух, твоє оружие пісня написана спеціально для кінофільму правила боя». Потому что э, этот лозунг мы придумали еще до того, когда, до, до всего вообще. «Твой дух, твое оружие» Леша попросил написать песню именно с этой фразой. И мы написали три варианта, из которых выбрали, вот, собственно говоря, последний. Поэтому я вообще хочу сказать, что саунд-продюсер фильма, а, а саунд-продюсером выступил э, Олег, Борщевский. Да, Олег Борщевский. Ему огромный респект, он сделал так, что я, допустим, фанат «Сальто назад». Вот, и оно так круто звучит каждый раз, когда появляются гопники. Это очень здорово. Поэтому я вообще считаю, что сделано невероятно. Украинская музыка в украинском кино ну, это очень здорово. Вперед наверх. И это история молодых. Просто э -э, старая, как говорится, гвардия. Э -э, пардон. Вот, она там больше мне нужна была для того, чтобы поддержать молодых ребят. Это знаете, у меня. Я, скорстолся таким принципом, как вот молодой музыкант приходит в хороший плотный, мощный коллектив, он буквально очень быстро сразу начинает тянуться к ним и тоже начинает так же круто играть, как виртуозы. Где-то, может быть, подсознательно этим принципом двигался. А планы на будущее? Сейчас начинаю работу над второй гвардией, потом дальше крутой, и потом будет еще один фильм контрмера называется и еще есть предложение по большому сериалу Саранчадо фильм будет показан за границей конечно же в нескольких странах сейчас мы занимаемся и субтитровкой и дубляжом вот с Усиком получилась очень спонтанная идея потому что в сценарии было просто написано известный боксер заходит в разливалку а, и э, исполнительный продюсер Ирмас говорит, я вот недавно снимала с ним рекламу с Сусиком Саши, очень хороший, позитивный парень, давай его пригласим. Я говорю, так он а может пошлет, он говорит, ну давай сперва спросим, пошлет. если пошлет, значит пошлет. А так позвонили э, его тренеру э, Сашиному, Сережу в этом клубе встретились, рассказали, что хотим такое снять, и Саша очень позитивно отреагировал, оказался очень позитивным, приятным человеком. А, ну, Спасибо вам большое. Вот, собственно, все очень просто произошло. А по поводу боксеров, тренировок, я хочу передать микрофон Сереже Жуковскому, который, собственно, занимался этой работой. Он вам чуть-чуть больше расскажет. Значит, по поводу ребят, которые были у нас, это на заднем фоне, когда ребята боксировали, или именно те, которых мы видели в ринге. В ринге это ребята профессионалы. Один Катеринец у нас, по-моему, Николай зовут, другой дани органик. Они сейчас в Лос-Анджелесе, занимаются в зале у Фредди Роуча, знаменитого тренера Мани Пакьяо. Так что у нас все, кто на заднем плане, это мега-крутые боксеры Украины. Все мастера международного класса и ну, мастера спорта по боксу. Вот что касается ребят, если э, героев наших они, грубо говоря, только занимались и интенсивно готовились во время работы перед сам, самим фильмом тренировки и все. Ну и плюс э, советы от Александра Усика, потому что у меня была возможность потренироваться с ним в Буковеле, когда он готовился к своему бою в Польше. Вот э, там я у него взял некоторые советы, для, ну которые потом использовал в фильме, потому что было интересно именно показать э, украинскую школу бокса некоторые украинские техники, которые используют э, в тренировках наши боксеры, которые так стали известны сейчас во всем мире. Спасибо. Сережа, скажи, скажи, что у Влада дублеров же не было. А, ну, у Влада, у тебя дублеров не было, конечно. Да, дублеров не было, если вам интересно это. Сегодняшний день где-то порядка 15 стран уже проявили интерес. Мы сейчас финализируем переговоры. Вот буквально несколько дней тому назад я э, вернулся из Минска где мы уже, так сказать, достигли финальной договоренности, и в конце февраля в фильм выходит там дистрибьюцию широкую. Для нас очень важно, чтобы это была действительно широкая дистрибьюция, чего не было за последние годы ни с одним украинским фильмом. Вот. А что касается бюджета, то на сегодняшний день могу сказать, что бюджет фильма получился около полумиллиона долларов. У меня окружали люди с большим опытом и old school, и new school. Грубо сказал. поэтому мне было очень сложно соответствовать. Я сыграла хуже всех в картине. Ну, я не расстраиваюсь, муж меня хвалит, говорит, да ладно, ты хорошо сыграла. Но главное, чтобы понравилось зрителю. Если не понравилось, не говорите. Александр Усик тоже э, дебютировал и, скажем так, воплотил свою мечту в реальность. Э, потому как э, говорил о том, что очень хочет сняться в фильме в роли того, кого он есть на самом деле, не играя никого. И эта картина для него стала воплощением мечты. А быть режиссером на площадке, мне кажется, я достаточно податливый и коммуникабельный артист. Вроде с советами особо не лезу. Потому что прекрасно сам знаю, когда сам в качестве режиссера работаю на площадке, ну, здорово, когда актер твой собрат и соучастник преступления. Если поговорить с режиссером просто ради красного словца, что я тоже знаю, что такое сверхзадача, то ты мешаешь режиссеру на самом деле. Потому что огромный процесс, огромная ответственность на режиссере и организовать, и снять хорошо, и актеру объяснить, и там бои, и так далее. Поэтому ну, я очень надеюсь, что я не мешал моему коллеге на площадке вот, также надеюсь, что и актеры, которые у меня на площадке также будут тактично относиться к работе режиссера, потому что на самом деле ну, огромная ответственность, я сейчас вам точно не о себе говорю, а о Леше, потому что все ну, собственно, рубцы за фильм, за каждую монтажную склейку, за каждую ноту, за каждый поворот головы за каждый поставленный прибор, это все шрамы на сердце режиссера как бы там ни было, это все он, это все его бессонные ночи. Мне с работает работается хорошо. Мне кажется, мы одной группы крови. я желаю всей души ему удачи, много проектов, достойного вознаграждения за свою востребованность. А, вот. А я стараюсь просто учиться везде, всегда у своих коллег, если у меня есть такая возможность быть актером на площадке, это здорово. Я всегда ну, стараюсь учиться. Что беру, не знаю. Хорошо ли учусь, учусь не знаю, но пытаюсь. На самом деле, все прошло хорошо. Была очень тяжелая, как бы у нас поездка, потому что, к сожалению, дорог у нас нету по Украине, чего бы хотелось, как бы, чтобы и кино развивалось, но и дороги не отставали. А в целом, больше всего нас хорошо приняли это в Днепропетровске, там было очень много людей, в остальных городах тоже так, но не так масштабно, как в Днепре, вот, поэтому в целом все понравилось единственное, как бы, вот повторюсь что утомила дорога вот. а что по поводу моей роли нас с детства учили еще когда я учился в Академии Искусств вместе с Пашей, учили быть наблюдательными, наблюдать как бы и за стариками и вообще что происходит вокруг, поэтому мне, можно сказать, даже повезло общаться с какими-то там главарями банды, правый берег, левый берег, кто там березняки держал, кто еще что-то, э, рэпера, скинхеды и тому подобное, панки, поэтому что-то я взял оттуда, что-то, какую-то частичку от себя. Ну, в целом, хорошие, положительные отзывы, те, которые люди смотрели, подходили и сказали, что вы в жизни такой э, милый молодой человек, мы вас вообще не узнали, как можно было переплатиться и сыграть такого уличного гада. Ну, и на это им спасибо. Вот, спасибо большое, как-то так. Я вообще не на не сомневался, потому что Дима справится с этой ролью, потому что он никогда был на самом деле, честно, искренне, он мальчиком Бай никогда в жизни не был. Он всегда был хулиганом, и ничего это скрывать, и банда реально перетянулась, и я хочу ему сказать огромное спасибо, потому что благодаря именно Диме я попал в эту картину. Спасибо, Димас, это дружба. Это не дружба, это постель. О, а это, слушаю, конечно, да, это правда, ведь постель. Вот. не только у меня. мало, да, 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 да. да. ну, а лаверды вот, еще этот вопрос. Мистер. Я тоже присоединяюсь. Это нужно поблагодарить нашу Свету. Она просто как бы от Бога девушка, которая это все видит. И они просто художник по костюмам, да, они посоветовались с Алексеем Шапарем, с режиссером. И вот то, что это все ее как бы идея, ну это супер просто. А вы с Полиной потом так не ходили в таком виде? Ходили. Где? Мы после съемки, нам нужно было приехать там в одно место, в общем, в клинику. А, в клинику мы приехали, да. Да, я была в этих, как они, колготки все. Во всей красе. Во всей нас смотрели как на каких-то сумасшедших, потому что в реальная жизнь. А я с татуировкой, с усами, с татуировкой тоже носки с, с драпчиком с таким. Я думают, что это за ребята пришли в клинику, знаешь? В общем. Не, нормальная. А еще вопрос Максиму Лещенко, как одному из продюсеров картины. Скажите, вот вы из Беларуси вкладываете деньги в украинское кино. Риски не видите? Ну, в общем-то, я достаточно давно живу в Украине. Поэтому рисков я не вижу. И спасибо большое моему знакомству с Алексеем Горбуновым, с Алексеем Шапарем, что у меня появилась возможность, в общем-то, поучаствовать в развитии украинского кино. Благодаря этим двум людям, в общем-то, я попал в проект, и я надеюсь, что это хорошее начало, и будет у нас дальше продолжение. Спасибо. поверьте. Очень большой арсенал, и я думаю, что мы постараемся всех удивить реальными результатами по дистрибьюции наших. На самом деле это хорошая, ну, хорошая практика, потому что э, ты общаешься с местными журналистами, ты уже блин, ну, приходят зрители из этих городов, они видят артистов, видят людей жив, живыми, не по ту сторону экрана. А, и... В принципе, это дает хорошие, ну, хорошие фидбэки, и в городах к фильму уже относятся более лояльно, скажем так, потому что у журналистов был, был, был момент поговорить с этими людьми, кто делал фильм. Поэтому я считаю, что это хорошая практика, и советую всем остальным коллегам поступать именно так. В этом фильме я познакомился с новым режиссером, наконец-то. До этого я очень плотно сотрудничал с Любомиром Левицким, я его очень уважаю, люблю его творчество. Но могу сказать, что в отличие от творчества Любомира, эта история, она не имеет ничего общего с западной. Здесь нет этих нот. Она о нашем парне, о таком, как я, о таком, как вы. Который совершает ошибки, который пытается встать с колена и идти дальше. И, по-моему, как никогда сейчас в нашей стране необходима эта оптимистичная нотка надежды на то, что вставать есть смысл и стоит идти до конца. Для меня это первая такая вот, первая работа с Алексеем Шапаревым. Говорю еще раз благодаря Диме Ступке, потому что Леша вот, познакомился со мной только благодаря этим таким отношениям как таких проб у Лёши нет. Лёша четко знает, кого он будет утверждать на роль. Он знает актеров и проб и кастингов в основном не проводит. Но я прошу прощения за опоздание, но пробки это с тюрьмы выпустили. На тюрячке что-то. Здравствуйте. Здорово. Я никогда не занимался боксом. И у нас был замечательный тренер Сережа Жедниковский, который нас э, учил и тренировал. Вот, вот и все. Да. Теперь обо всем. Общались, да. Он был у нас на площадке, у нас с ним есть у нас эм, Нет, скорее всего, мы пытались ему что-то подсказать по нашей профессии. Потому что у нас была более такая, такая диаложная тема. А по поводу бокса он такого ничего не говорил, потому что он не принимал в этом участие. Вам большое спасибо. Здравствуйте. Вы на одном из интервью сказали, Здрасьте. что у вас была какая-то заваруха давно, и вы как-то затаились, чтобы отомстить, и захотели даже ответить, но не имели подготовки. Теперь у вас большая подготовка. Вы отомстили Кто? обидчику, как Арамис? А, да. Вы знаете, я уже его не найду, и слава Богу. <свят> было и было, это все жизненный опыт, <свят> так сказать. Но один раз мы с Сережей Житниковским решили там, а, без всяких там, как это, защиты, без, без шлемов, без наколенников и так далее. И так получилось, что у меня теперь рассечение осталось после всего. И я понял, что я еще, наверное, не готов. Лучше, наверное, до конца добиться то, чего я хочу, словом. Но уже потом, уже в самом-самом крайнем случае, как-то уже пустить в ход кулаки и... Надеюсь, что этого не будет. Спасибо. Еще Спасибо вам. У меня. Но я его потом ему. Друзья, я в городе Харькове первый раз сказал спич, который буду говорить сейчас. Я хочу, чтобы вы обратили на него внимание. Он относится к тому, что очень часто нет пророка в своем государстве. Очень часто мы забываем о том, кто люди, которые находятся рядом с вами. И, как правило, даже самая любимая и красивая жена меркнет по отношению к какой-то совершенно новой, заезжей, красивой девушке. И чужой муж всегда зарабатывает больше, чем свой собственный. Это кино сделано украинскими руками, украинскими сердцами, украинскими мыслями, украинскими умами, актерами, украинской музыкой. И все это сделано в нашей стране. Это, я не знаю, насколько, я просто никогда не задавался вопросом, но сколько у нас снято не псевдопатриотичного кино и не арт-кино, а достаточно хорошего массового продукта. Так вот, от средств массовой информации, именно от каждого из вас, зависит, насколько это кино будет жить. Насколько мы будем развиваться в кинематографии, в музыке, наша страна будет развиваться. Насколько мы будем ценить то, что происходит рядом с вами. Не замечать то, что к нам привозят. Естественно, кино, которое создается 65 лет, оно гораздо круче. И там бюджеты совершенно другие. Но цените то, что происходит рядом с вами. Потому что от этого зависит, что будет с нами дальше. Спасибо вам большое. Спасибо за просмотр, спасибо за ваше мнение.